Так, это у нас получается все поршни Б, кроме первого и третьего. Это первый и третий группы С. Так что будем делать капиталку по минималке. Ну что, в общем, машина у нас поддымливает маленько. Решил сразу заменить перед сезоном сальники клапанов. Ну и кольца сейчас заодно посмотрим. Сейчас раскидаю. Купил новый наборчик. Дешевенький, ну ничего. Для Жигуля пойдет, нам УАЗики не крутить. В общем, сейчас как разберу. Все сниму, износ цилиндров посмотрим. Так что будем делать капиталку по минималке. Мотор у нас заводской, поршня еще без проточек. Разные группы, как заводы обычно стоят. Так, это у нас получается все поршни Б, кроме первого и третьего. Это первый и третий группы С. Ну, цилиндра в идеале, отличное состояние. Теперь я даже не знаю, почему масло ел. Не ел, а дымил. Ну и подъедал. Головку, да, нагар присутствует, но не знаю. Ну давайте поменяем сальники клапанов. И колечки. Сейчас, конечно, наверное, достанем лучше перед сезоном, чтобы не думалось. И махнем колечки. Заодно мы посмотрим. Может еще и в них сделал, может залегшие. Итак, что купили мы для нашей мини-переборки? Соответственно, поршни Кострома, мотор деталь. Почему именно они, сейчас расскажу. Фильтр масляный. Всегда беру такой Татачи. Всем рекомендую именно такой фильтр на наши ВАЗики. То есть к нам он подходит идеально, все. Фильтр просто бомбовый, работает идеально, в мороз никогда ничего не спускает, держит всегда масло. Сальники заводские меняю сюда на новые, то есть черные заводские, они дубовые, берем такие помягче, импортные. Прокладки под термостат и сифон всегда стараюсь брать бумажные, так как паранитовые текут часто и даже не знаю почему. Бумажные именно держит, мажу герметиком с двух сторон, сажаю, ничего не течет, не протекает, паранитовые ставил, текло и не раз. Прокладки последнее время пользуюсь силиконовыми, но обязательно, чтобы металлические шайбочки были вот здесь в местах зажима. И чтобы поддон у вас не тек, его нужно затягивать правильно. И затягивается он не как головка с середины, там крест-накрест, не как головка, а именно затягивается от одной стороны к другой, чтобы металл, когда прогибался, у нас изгиб уходил в одну сторону. Ну, вкладыши стандартные, но не знаю, буду или нет менять, в принципе, мои тоже в идеале. Не знаю, просто взял, потому что там, где брал, реально они почему-то стоили недорого, они стоили всего лишь 300 рублей, когда в других магазинах везде уже не по 760. Прокладка ГБЦ, это прокладка именно вазовская, то есть она у нас и толстенькая такая чувствуется. Это именно вазовская прокладка, то есть стопроцентная. Хотя аналогов их очень много, там видов, наверное, 11 в магазинах вы встретите. Свечи Денза. Ну, в принципе, свечи на нашем атмосферном 1.6 не так важны. Кольца SM наборные, не коробчатые, то есть всем советую именно брать наборные кольца, особенно в нашем случае, когда нам нужно подзагладить некоторые царапки в цилиндрах. Лактайт для склеивания постели и распредвалов. Не советую пользоваться всем герметиком. Каким бы тонким слоем герметика не намазали, он все равно забивает какую-то часть канала, ухудшает проходимость, давление масла. Пользуюсь вот таким именно лактайдом, не оранжевым, а именно вот таким красным в шприце. Пробовал в тазике с маслом растворять, растворяется. Стоит недорого, это в районе 100 рублей. Ну, гайки на коллектор, соответственно, это уж и так все знают почему именно такие используют, чтобы не прикипали.
Ну, а сейчас именно по разнице поршней. Итак, слева у нас заводские поршни Федерал Могу. И справа у нас находится Кострома, на котором мы сейчас и будем менять наши заводские поршни. Из-за чего мы меняем? У нас поршня, так понял, сели. И поршень просто держался на кольцах, и во время перекладки, то есть цилиндр юбкой поршень уже прилипал. То есть были места прихвата. Вот, хоть и на одном вот такой поршне у меня дело. У некоторых часто встречается такая поршневая, которая стучит. То есть априори стоит стук, все думают, что гидрики, на самом деле стучат поршня. У меня до стука дело еще не дошло. Звона никакого не было, мотор тихо работал, но сильно дымил под нагрузкой, то есть в горку. И на холодную мотор сильный, то есть когда дозор еще не расширенный. Мотор у меня сильно дымил. Поменять решил именно на Кострому. Сначала хотел СТК, но отказался от СТК, как у меня много было опыта, когда СТК тоже буквально через несколько тысяч километров давали очень большую усадку. Итак, давайте перейдем к взвешиванию данных поршней. Так, весы у нас отполировались. Давайте сразу взвесим поршень Костромской. 252. Давайте сейчас с другой стороны. 252. Поршень FM-овский. 247. 247. Также у нас значение. То есть поршень заводской у нас легче, причем он даже еще в нагаре, то есть я его как бы не очищал, на нем присутствует и масляная среда отложения, тоже грязь на нем присутствует, нагар. То есть вес поршня это у нас говорит о чем? То, что отсутствие полки и стенки тоньше, соответственно поршень от этого у нас легче. По разбросу костромских поршней вес у нас естественно разбрасывается, то есть хотя здесь вот поршень 252. Так, еще другой поршень тоже 252. Давайте из коробочки еще достанем. 251. Ага. 251. Так, четвертый поршенек. Ага, вот, 250. То есть разброс у нас присутствует вплоть до 2 грамм. 250. Пальцы, так как я сказал, что они толще, соответственно, они должны быть сейчас тяжелее. Давайте весим. 70 грамм. 70 грамм. Это у нас костромской палец. Давайте взвесим FM-овский палец. Ну, насколько я помню, они все, по-моему, всегда 69-68 грамм весят. Ага, 69 грамм. 69. То есть заводской палец легче. Ну, как бы и стенки его немножко потоньше. Сейчас вот придумал такую конструкцию. То есть проливать буду поршник Кострома и FM-овский свой старый. То есть одел капроновую крышку. Сейчас с двух сторон по вытеснителю буду подавать жидкость и замерю ее текущий объем. Получилось так, то что Кострома у нас имеет объем лужи поршня больше на 1,5 кубических сантиметра. То есть в FM-овский поршень у меня вошло 8 миллилитров, а Кострома получается у меня 9,5 миллилитров вошло. Вот, так, давайте посчитаем степень сжатия. Степень сжатия считается в таком калькуляторе. Здесь он TIM-RS называется. Он у меня давно валяется. Так, ход поршня у нас получается 75,6. Диаметр цилиндра 82. Объем камеры в поршне. Вот, объем камеры в поршне на стандартном моторе у нас 0,125.
Ну, 125 по каталогу. Так, объем в камеры в ГБЦ у нас голова приоровская, значит объем камеры у нас 35. Объем прокладки. Объем прокладки ГБЦ у нас где-то примерно 4 кубика, но в ужатом состоянии мы примерно берем где-то 2. Длина шатуна 133 и 2. Высота блока, у нас высокий блок это 197 и 1. И компрессионная высота поршня приора у нас 25 и 4. Так. И в итоге у нас степень сжатия получилась 10,78. РС 11,76. Это на стандартной приоре. Ну и так как мы вычислили то, что у нас объем камеры в поршне на Костроме больше на 1,5 кубика, то добавляем к этому, получается 1,6. Вот, степень сжатия у нас получилась 10,4. То есть у нас всего лишь степень сжатия упала на 0,3 кубика. То есть это вообще ни о чем не значительно. Так что с этой поршневой, в принципе, мотор должен ехать так же и при этом не гнуть клапана. То есть это для тех, кто любителей, которые любят 124-ю тяжелую поршневую втыкать, чтобы не гнуло клапана. И говорят, мол, то, что какая разница, что приоры без стык вы поставите, типа тоже не будет ехать, но 124 надежная. А вот нет, видите, степень сжатия у нас сохраняется благодаря этой полочке. Ну, степень сжатия не полностью сохраняется, она уменьшается на 0,3 кубика, но так как мы все-таки мотор перебираем, сразу я отвез головку на фрезеровку. Соответственно, сейчас мы еще немножечко поднимем степень сжатия. Я думаю, что мы компенсируем как раз, и у нас в принципе будет степень по заводу. Так, запилили. И Subaru у меня еще остался вот такой вот алюминиевый крюк. Хочу его запилить сюда. Но у нас ровно не стоят, сейчас придется подрезать бампер, чтобы у нас крюк стал ровным, а не вот так. Вот такой видок у нас с крючком. Не хватает только темных фар. Но это надо быть полным идиотом, чтобы их закатать в черный. Оригинальные фары. В итоге заменил поршневую, кольца, срезал немного плоскости ГБЦ, выровняли плоскость, заменил все расходники, теперь не дымит, машина едет. Долго мучились с прошивкой, но в итоге ее победили, об этом расскажу, наверное, в следующей серии. В общем, мотор у нас полностью готов к зиме, валит, обслужен. Вроде пока ничего не требует, все круто. Теперь будем ставить ИУР и следующим этапом поставим рычаги. Это уже все куплено, все лежит для установки. Вот, немного пробежались по внешке, закатали фары, наполировали бампера, крюк Subaru свой повесил.